Выехали сегодня с Матвеем в парк. Ну как парк? Здесь у нас сосновый бор и лыжная база. И вот весь бор вот в таких дорожках лыжных. Зимой здесь ходят на лыжах. Вот, а так все, лес густой в середине, ну в центре города. И вот здесь такая дорожка, оттуда мы приехали. Вот здесь чисто, воздух свежий. Катаемся по парку.